В эфире новый выпуск детских новостей. Акел-бупсер. Если прочитать это слово наоборот, вы узнаете его секрет. В студии Влад Иванов и Ульяна Расколова. Наша страна за свою историю имела разные названия: Российская империя, Советский Союз, Российская Федерация. В музее сделано в СССР собраны вещи прошлого века, которыми пользовались наши бабушки и дедушки. Все товары, необходимые для жизни, производили у нас в Советском Союзе. А многие вещи для жизни производили у нас в Чебоксарах. Вот, например, у нас есть корзиночка. Видите, символ города Чебоксары есть. В этой корзине обычно носили продукты питания. Вот, например, это бутылка. Здесь хранили кефир, ряженку, там, простоквашу. У нас в деревне точно такая же есть. И я в такой корзинке ношу котят. От взрослых в этом музее только и слышишь: «Ой, у меня такой был» или «Помню». Уверена, они могли бы тут работать экскурсоводами, ведь нам интересно знать буквально все. Это у нас часы-ходики. Часы каким образом работают? Там заводки нету, вы, наверное, многие обращали внимание, нужно заводить, а это заводится с помощью, видите, цепь тянем вниз, грузик поднимается, и, как вы знаете, у нас закон всемирного тяготения есть. Груз тянет под своим весом, тянет цепь вниз, и когда вот этот грузик дойдет до пола, он может остановиться. Поэтому нужно следить, чтобы вот этот грузик до пола не дошел. Все время нужно тянуть. Это обычно делали дети, ну, вроде вас, потому что это было интересно для детей, а когда уже становились взрослыми, это уже необходимостью становилось. Среди особо ценных экспонатов музея чайник 1957 года, который блестит как новый, и патефон работающий. Звукосниматель у него с иголки идет, звук сюда передается через трубочку, потом внутри здесь труба есть, и отсюда на выходе вот тоже большое отверстие, из него льется музыка. Вообще здесь много чего работает. Техника, игрушки, инструменты. Каждый день проходят проверку на прочность. А еще здесь можно превратиться в советского школьника. Ребята, урок закончился! Ура! Большое количество вещей, которыми пользовались люди в Советском Союзе, сейчас заменяет один наш телефон. Ведь в нем все сразу: и камера, и радио, и фотоаппарат, и проигрыватель, и фонарик. Мальчишки, как вы думаете, каково было людям жить в Советском Союзе? Да, по-моему, так же. Учились так же они. И только игрушки были попроще. И гуляли точно так же, в принципе. Но я считаю, что все-таки нам жить лучше, потому что, раньше не было интернета, раньше были маленькие телевизоры, на которых было мало каналов. Раньше люди вообще через лупу смотрели телевизоры, потому что настолько был маленький экран. Вот, поэтому я считаю, что нам жить лучше. Меня удивил телеведущий Хрюша тем, что он еще работал тогда, когда моя бабушка была маленькая. Да ведь, Хрюша? Конечно. В общем, каждый найдет здесь что-то интересное, а может быть даже родное. Это сундук для приданого невесты. Сотрудники музея нашли его на улице, отреставрировали, и теперь он служит экспонатом. Оказывается, чтобы забрать сундук, жениху нужно было заплатить калым, а младшие братья и сестры невесты не отдавали его просто так. Большая часть экспонатов приехала в Чебоксары из музея деревни Верхней Кумашки Шумерлинского района. Ну и, конечно, изо дня в день экспонатов становится больше благодаря жителям столицы. Я для вашего музея принесла фен. Ого. А Элита-2, такой модели у нас еще не было. Это бритва. Электробритва, по-моему, это Харьков, да? Вот этой бритвой, такой бритвой, я брился сам в молодости. С удовольствием мы эти вещи принимаем, мы их записываем в специальный журнал учета. И это дает вам право приводить сюда братьев, сестер, бабушку. Ну и память. Вручаем вам герб деревни Верхней Кумашка. Герб деревни Верхней Кумашка, потому что музей деревни. И вручаем настоящие значки советского периода. Звездочка октябренка и пионерский значок пионера. Носите, гордитесь, храните.
Соня Андреева и Андрей Шоколев. Акил Бупсер.